Ох, не у них подсадов-то было. Давайте, заходите, ребят, я. Что, стой там! Кокс, ты куда? Сори. Курилка двое, на респе трое. Ну и где вы все? Вы через транс все заходите, ё-моё. Я медик. Снайпер, снайпер на этом, снайпер наверху. Хай-тек сверху медик сейчас будет, сверху медик. Снайпер, все на блоке почти. На кемпер снайпер. Дай хп. Ой, Еще медик. Сзади Бена. Еще там 2 меда сзади. Лена, что ноль там? И с плента двое. Еще там. Андрей, иди. Че у меня с пингом, я понять не могу. Ну бля, ну быстрее цепанитесь, хорош. Я уже захожу. Че, на респе, может, подождем пока? Похалдим, да. Пошли в первый Сейчас, этаж. если получится это. Ну, подкид на респе. Кому дать? Андрей, сколько набил с нее? Кто-то подкид на респе просил, нет? Это не я просил, но я пошел. Андрюх, пойдем на второй тоже. Бля, блядь, ребят, как вы уходите? Сказали, убили. что халдить на респе будем ждать захода. Ну что, без первого этажа халдить? Рез по хай-тек, какой первый этаж? Ты не так понял, походу, просто. Второй этаж есть. Медик там. Я его слил. Я все сам дал, сделал по скиллу. Берите, что хочет медика, я не буду. Курчила, иди ко мне. Я боюсь. А то это, у нас здесь там нагну. Бомба взята. У меня есть аптечка. Еще бы А вот там есть? Осторожно, граната! А, есть, давай гранат не закидаем. Ну, ребят, закидайте вы. Ай-яй-яй. Я не Мост. минус 3 сделал. Пятерку закидайте гранатами. Кофейня есть. Это его. На воде за зеленым контейнером. Закидывает вас. Он закидывать гранаты сейчас будет. В эту, новогоднюю. Штурмовик сейчас под вами, прям перед лестницей. Пойдем уже. двоечку пробежим. Ой, двоечку. почти, блядь, такой крест. Андрюх, пойдем со мной. Он ушел туда к себе. А, это Наверху Кирилл у себя. справа у тебя штурм. Я медика убираю. Бля, ну если ничего такого плохого не написал. Второй этаж. Сейчас поднимутся есть. гнев. Второй этаж, Поднимается второй этаж. штурмовик. Второй Еще этаж. щас. Андрей на 6 идет, Там Андрей. еще вода есть. Ложись, простреливают в голову. Вода еще Открывай, есть. у воды. Тебя сейчас. А, нет. Под стол пролить. Два штурма по Открыть. Господи, два. Еще. Как не прошел? Андрей, Второй- на воде еще убей, Андрей помоги. Андрей, еще второй этаж есть, кстати. Дин, господи, заходи туда. Андрей у воды один был. За тобой мет. Рест. Андрей у воды трое. Уничтожил всех Вот этот пикап вообще пиздец. У него такой ваншот. Установите бомбу. Смотри. Ясно. Раунд бомба взята. Пошли так. А зачем ты ее взял, Джон? Она на ПВП не набивается. Заебали. Да, пушки есть. Кемпер, снайпер. Бля, медик, если бы не ты, я бы Ребят. сейчас бы слил. Юра, ты меня переместил? Тебя никто не переместил. Погоди. А бомба стоит? Нет. А идут... Нет, ты здесь умер. Посмотри, там кто-нибудь есть? За маяком есть, за маяком. Слепил там. Ну, как с ними стреляться, я не пойму. Заходит на мусорку все. Четверо идут. Там Хайтек. половина домашняя, Еще двое. половина Хайтек здесь. домашняя, Медик идет. Трое идут. Наш отряд разбит. Ладно, Хорошо. так. Сейчас, короче, на колоннах похалдим немного.
возле одного из объектов. И первый этаж займите. Раунд начался. Я пойду наперед. Бомба взята. Ой, Джон, у тебя бомба. Лучше спустись, я один пойду, пофиг. Кто на первом только я? Кокс, я тебя Да, спас. ну меня с тройки прострелили, ну ё-моё, а. Меня резнуть можно на колоннах тут. Кокс уже на респе у них бегает. Второй этаж есть. Джон, у тебя дядя. колонны. Единица, второй этаж. Шел колонны к трактору, вы чё? Ну ё-моё, а. Да на первом этаже он, Первый даже этаж вы есть, смотрите-то. Первый этаж. Там еще один справа. Еще слева. Бля, не видно. На первом Нарез, этаже? у тебя Где? бензин, нет? Он Я слева, видел. походу. Слева Да, бензин. слева было. Слева, вон. Все бойцы противника убиты. Так, Мы победили. так же, короче, колонны. Установите бомбу. Со мной на первый этаж заходите, медик. Раунд начался. Бомба взята. Пошли со мной на второй этаж кто-нибудь. На второй этаж пошли. Медики. Гнев, пошли со мной, сможешь? Или хотя бы на один палец опять. Да ну, Откуда? да на мусорке откуда? Мусорку надо забрать, надо Еще его он резать. там. Пошли кокс будем забирать. Стой. Там много. Ой, тут трое, просто Да ну трое. ё-моё, надо было прокинуть, зачем ты просто так пошел? Я все выкинул, Ник. Резать. Ребят, на двойку помогите, вернитесь. Заходят на мусорку. Давай, сзади забирай, помогай. Медик встречает. Хорош, двое осталось. Молодец. Еще что? Снайпер на нуле, да? А, спустился. Ой, свалил меня, прикинь. Все бойцы Пиздец. противника убиты. Мы Все, держим двойку. Минус 6. Ой, двойку. Однерку держим. Нет, да. защитите Молодец. стратегические Однерку держим на пятерку все. Пятерку, тройку. Раунд начался. Этот империал, им можно сразу с глоком бегать, он вообще не попадает. Заметил? Да, он, ну. Может он пьяный? Второй января. Да, это... Люба, сказали же, занимаю. На мосту у тебя на респе. Рейсер. Бомба у меня. Господи, лёжи только с моста уйдёт. Слил кого-то. А, это медик. Пошел к чёрту. Клаинт у меня. Да ну ё-моё, заходят. Кирилл, подня... Не знаю, у меня урона нету, просто стреляю вообще насрать. Ресайте. Один Он месяц, за трубой, он за поднимитесь на трубой на тройку. воде справа там. Прокиньте его. Снайпер, спина! Спина, снайпер, Да спина, ну- снайпер. О, меня подперли, как обычно. Как так упустили вообще? Рейсай, господи, иди сюда, рейсай, быстрее. Коцаны. С воды двое поднимаются, двое с воды поднялись. Зашли слева, Кокс. Курс В сверху другую долбей. сторону, Кокс. Все бойцы Всё? противника убиты. Держим так же. Мы победили. Я стрелял сейчас этому, ну, стрессу в голову. Он просто стоял на месте. Стратегические Не объекты. убил. Стоял, Раунд прокликивал ему. начался. Также пятерку держим. Да, Где хорошо. Ислам, где его убил? Тут это, вода. На воде? Смотри, что не резко. Дайте хп, бронь. Андрей, ты где? Хп, дай мне идёт, Осман. Прикиньте, там 2 полных пистолета. Да, сейчас. Ёбаный снайпер. Дым не надо, просто не надо. Дым кидайте, ребята, рейсите. Дым кидайте. На воде. ХП нет. Второй этаж убил меня. Осман, давай. Дым кинь, Осман, берет, смотри. Дым кинь тут. Господи, Бомба на втором. Резнул бы. Бомба на втором этаже, ребят. ХП дайте. Они у Джон, себя на мне рез. тоже. Мне тоже ХП на Джон. Идите, поднимайте, ребят. Бомба на втором этаже.
Помогите на втором глаза. Там никого нету, никого не было. Андрюх, поднимайся, вообще по-любому надо. Вадим, фарм. Стату исправляю. Не лезь на рожон. Медик. Все. Молодцы. Также. Мы победили. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Ой, прокинули. Дайте брони. А, ну хотя ладно. Второй этаж грянул. У кого есть? Кокс, Ещё вот второй я этаж, его он только вообще ранил. без КП был. Я его только ранил вообще. Дайте хп. Второй этаж пустой. Второй этаж Рез, пустой, можно, походу. можно резать меня сверху. А у них один мед, но он у них там где-то. Надо было меда резать. Второй этаж пустой, да. Да не Можно прокидывайте еще просто 10 так, второй секунд. этаж никого нету. Все, броня инженер. нормально. Резай меня. Лёдя, Осман, только снайпер. Ребята офигевают. Вода, инженер. Без хп, он за ящиком. Гнев, За был двумя мост, ящиками мост, слева гнев был. лечится. Забрать могли уже давно. Там, это штурм, там еще инженер слева, хай-тек. Хороший. И на респе. Забирай. Медик там, да? Справа. Справа медик. Да, С такой как он желтой убил-то? пылью, как он его ваншот? Ай-яй-яй, так домой. Все, держим так же все. Они не могут ничего сделать, не придумывают. Только, ребят, не расслабляйтесь, не лезьте. Забираем 6-3. Сейчас, на двойку. Пускай идут на двойку. Пускай что хотят делают. Че, Ислам? Двойка? На мосту двое. Ребята, это двойка, Ушли. перетягиваемся. Бомба установлена. Ой, сори, Шли. случайно Вадим. Да, ну ладно. Подождите, вместе зайдем. Кидаю гранату. Дымите, Так, это- дымите туда контейнером, все дымите. Да. Да зачем вы выходите без дыма? Курч. Посадите на эту фигню, посадите на эту фигню один палец. Я может минусы дам. Мина тут на планете. Хороший кокс. Ранил там в мусоре. На мусоре ранил. Двое. Ой, колонны заходят. Победили. Красавцы. Бомба один. Молодцы. Так надо. Так держать точнее. Так надо. Вот такой микрофон. Вот так. Ой. На 4 единицы урон больше.